Чтобы вас не было сегодня, вы можете доверяться Господу, и Он желает просто прикоснуться к вам. И Бог исцеляет человека, у кого болит спина, нижняя поясница, особенно левая сторона поясницы. Бог прикасается сейчас к вам. Вы можете прикоснуться к этому месту, и Бог сейчас освободит вас. Аллилуйя. Мы просто наслаждаемся Божьей благостью и благодатью. Библия говорит, что исцеление – это хлеб. Аминь. Это есть хлеб для детей. Мы его дети, он дает нам хлеб иногда. Аллилуйя. Откройте, пожалуйста, 2 послание Коринфянам 5 глава. 2 Коринфянам 5, 7. Я буду быстренько проповедовать сегодня. Здесь Библия говорит нам, ибо мы ходим верою, а не видением. Библия говорит нам о том, что мы ходим верою. Когда Бог говорит о том, что мы ходим, имеется в виду, что мы живем. Мы живем верою, а не видением. Есть некоторые люди, которые ходят именно тем, что они видели, то, что они видят. Тем, что окружает их, то, что они могут видеть или пощупать. Но Библия говорит, мы с вами, вы верующие христиане, мы ходим, мы живем не по-видимому. Мы живем не полагаясь на те вещи, которые окружают нас, которые мы видим. Но мы, как верующий человек, мы живем, мы существуем, мы двигаемся, мы ходим, именно тем вещам, которые не видно. Верою. Верою значит то, что ты не можешь видеть сейчас, но которое ты ожидаешь, что произойдет. Которое ты ожидаешь, что должно случиться у тебя. Библия говорит в 4 главе той же самой книги, 18 стих, что мы смотрим когда мы смотрим, не на видимое, но на невидимое. Я хочу задать вам вопрос. Есть ли что-то, которое вы не видите в вашей жизни сегодня? Есть ли что-то, которое вы ожидаете? Есть что-то, которое вы хотели бы иметь? Есть ли что-то, на которое вы надеетесь? Что-то, которое вы надеетесь получить? Что-то, которое вы хотите от Бога? Это есть невидимое. Да, вы хотите его, вы желаете этого, но его пока нет у вас. Это есть невидимое. Бог говорит, мы, христиане, ходим верою. Вы должны жить именно веря Богу, что то, что у вас нету пока, то, на что вы надеетесь получить, что вы это получите. Вот этой надеждой, вот этой верою мы должны жить. Римлянам 1 глава 17 стих говорит нам, что праведник верою жить будет. Если есть правила, по которому верующий человек должен жить, это есть правила веры. Есть закон один, по которому мы должны жить, кроме закона любви, это закон веры. Вера, что такое вера? Вера, это есть та уверенность в тех вещах, за которые ты так молишься, которые ты так ждешь. Оно невидимое пока, но ты уверен, что Бог делает. За счет этой уверенности ты должен жить. Допустим, вы имеете свидетельство о том, что вы будете проповедником. Но пока что ничего не получается. Вы даже не можете выйти на сцену свидетельствовать. Но вы знаете, вы имеете свидетельство Духа, что вы должны быть проповедником. Это надеждой, это уверенность, невидимое. Бог говорит, что этим ты должен жить. Праведник должен жить по невидимому, по вере. Вера есть осуществление ожидаемого и уверенность невидимого. Если невидимое в вашей жизни, уверенность в этой уверенности вы должны жить. Может быть, у вас какая-то проблема семейная. Может быть, муж ушел, или ребенок кололся, и так далее. Но вы знаете, что Бог вам обещал, что ты спасешься и выйдешь твой. Это есть
невидимое. Вот твоя уверенность должна быть в этом невидимое. И то, что он придет, что муж придет, или жена покается, или ребенок придет, вот это неуверенность, это невидимым, за счет этого Бог говорит, что ты должен жить. Ты не живешь, смотря на то, что окружает тебя. Мы не живем и смотря, или полагаясь, или двигаем те действительности, которые окружают нас. Мы знаем, что это изменится. Все изменится к благу. И этой надеждой, этой верой мы живем. Но мы живем сегодняшний день. Сейчас мы живем. Это значит, пока я живу сейчас, я должен что-то делать, чтобы то, что я жду завтра, чтобы она могла прийти. Можно не снимать, мы уже снимали это утро. То, что я хочу получить на будущее. Я живу сейчас, не просто жду, что это будет. Библия говорит, что вера есть осуществление ожидаемое. Аминь. Вера есть осуществление того, что ты ждешь. Как осуществлять? Это значит, если ты ждешь, что твой муж придет и покается, сейчас начни уже что-то делать к этому. Начни готовиться, начни относиться к нему, как будто он уже покаянный, раскаянный. Перестань ругать его. Начни благодарить Бога за него. Начни относиться к нему нормально. Если Бог тебе сказал, что ты будешь миллионером, ты говоришь, хорошо, я вижу, когда я буду миллионером, я вижу, что все будет хорошо. Мало то, что ты видишь. Начни что-то делать, начни закладывать какие-то камни, начни какие-то попытки делать. Но проблема людей заключается в том, что они делают что-то сейчас, да? И они застряли внимание только на то, что они делают сейчас. Пока ты делаешь что-то сейчас, не смотри на это. Смотри на то невидимое, к которому ты стремишься. Смотри на невидимое, пока ты что-то делаешь. Ты знаешь, то, что ты делаешь, это ерунда, это ничего. Ты смотришь на что-то большее. А то, что ты делаешь сейчас, это всего лишь связь. Это всего лишь какая-то веревка, которая связывает себя с тем, то, что ты ждешь. Вы слышите? То есть, ты живешь не этим, который ты имеешь сейчас. Ты живешь не тем фактом, который у тебя есть сейчас. Ты живешь вот тем, который будет. А то, что ты делаешь сейчас, это только ты осуществляешь это. Физически, и когда Бог что-то дает вам, вы не можете это делать сами по себе. Физически, когда Бог что-то дает ведение какое-то, ты сам не можешь справляться. Поэтому нам надо вера. Мы живем верою. Вера — это то, что я уверен, что с помощью Бога у меня будет это. И я держу за этим. У каждого верующего должно быть ведение, должно быть что-то в его жизни, которое он ждет, что Бог делает для него. То есть, вы не просто должны жить как и существовать как человек, который не имеет предназначения, который не имеет конечный пункт, куда он идет. Вы живете, вы должны иметь что-то, которое вы ждете для своей семьи. Через 5 лет, какая у меня будет семья? Через 10 лет. Вы должны это видеть вперед. Даже если у вас все пусто сейчас вокруг, видите что-то. Имейте ведение, Осия 4:6 говорит, без ведения народ Божий, мой народ, гибнет. Мой народ уничтожается. Божий народ гибнет. Имей ведение относительно своей семьи и начни жить этим ведением. Ты живешь каждый день и ты смотришь на то видение, которое Бог тебе дал. За 10 лет вперед. Ты живешь и ты смотришь на это 10 лет, то, что тебе дал Бог. Видение, которое тебе дал относительно твоей работы. Какой ты будешь как человек, как мужчина, как человек через 10 лет. Вид себя, где ты будешь. Ты будешь, может быть, с машиной или с квартирой или что-то. Вид это. Это не только фантазируй себя. Ты не просто фантазируешь, потому что ты уверен, ты осуществляешь это сейчас. Ты начинаешь что-то прикладывать. Да, то, что ты делаешь, чтобы осуществлять это сейчас, это несравненно меньше, это ничего. Но это необходимо, потому что вера есть осуществление.
Для Бога. Что ты будешь делать для Бога через 5 лет, через 10 лет? Вид это сейчас. Если у тебя не будет такого видения, ты погибнешь. Но ты должен жить именно этим, который ты видишь, который Бог тебя, представление, которое Бог тебе дает, надежда, которую Бог тебе дает, стремление, которое Бог тебе дает. Ты видишь это перед тобою, и ты стремишься к этому. Вот этим ты живешь. Ты живешь не тем, что у тебя сейчас есть. Даже если ты миллионер сейчас, не живи этим. Даже не смотри на это. Смотри, когда мы смотрим на невидимое. Верою, праведный, когда мы ходим верою. Праведный верою жить будет. Праведный по невидимому. Там, то, что ты не видишь, поэтому ты будешь жить. Допустим, у нас есть церковь сейчас. 1500-2000 человек. Вроде бы все нормально, но мы не живем этим. Мы не сосредоточиваем на это. Я не вижу это. Я вижу далеко. 50 000 человек. 30 000 человек. Вот то, что я вижу впереди, ты не смотри на окружающие. Это не верующие так живут. Но мы имеем Бога. Поэтому запланируй себя что-то будущее. Поставь цель перед тобой. И начни осуществлять это. Начни что-то делать сейчас. Я всегда делаю такой пример, я думаю, что это самый наглядный. Когда у тебя есть цель, когда у тебя есть стремление, ты должен что-то начинать делать. Pastor Sasha, stand. What is your name and what country do you come from? Не понимаю. And он не понимает, потому что я говорю по-английски. Почему не понимает по-английски? Потому что 10, 20 лет, 15 лет тому назад он не изучал английский. Везде слушайте, пожалуйста. Он не закладывал камни, маленькие камнишки. Он не понимает. Теперь слушайте то, что я скажу. Все то, что у вас есть сегодня, это результат того, что вы делали вчера. Или того, что вы не сделали вчера. Вы не видели себя. Если бы 10 лет тому назад он слышал эту проповедь. И он отельби говорит, ты отельби умеет говорить по-английски. Отельби. Но он не слышал такую проповедь 10 лет тому назад. Если бы он услышал эту проповедь 10 лет тому назад, он знает, что мне понадобится знать английский. То есть ты думай тоже. Координатор, кем ты очень бит через 10 лет. Думай глобально, думай о себе семейно, но для Бога, на служение и как мужчина в обществе, кем ты уже, как ты уже себя видит. Если бы он это слышал, он бы уже видел себя, разговаривал еще по-английски. Он бы уже начал тогда что-то сделать сегодня, тогда еще. Все то, что ты не имеешь сейчас, не жалей себя и не жалуйся на кого-то. Это потому что ты тогда, когда-то что-то не сделал об этом. Но все то, что вы увидите сейчас, да, это кажется вам невозможно. Именно об этом дело. Поэтому у вас есть Бог. Вы должны видеть что-то, которое выше вас. Вы должны видеть что-то, которое больше вашей способности. Но зато вы полны решимости иметь это. Поэтому вы живете этим. Все то, что вы делаете, все ваши усилия устремлены к получению это. Ожидаемое. И вера также есть осуществление ожидаемое. Вы начнете камни, маленькие камни закладывать на это. Вы начнете осуществлять, сеять в этом направлении. Если Бог говорит, что вы будете проповедником, начните что-то изучать Библию. Если Бог говорит, что вы будете евангелистом, начните свидетельствовать на улице или где-то. Если Бог говорит, что вы будете бизнесменом, начните продавать хотя бы семушки. Начните что-то делать. Хотя бы начни молиться за проекты, начни молиться за контракты, начни что-то делать, начни искать отношения и связь. Алло? Но пока ты это делаешь, не смотри на семечки, не смотри на контракты, которые ты смотри на миллионы. Смотри вперед, пока ты это делаешь. А то, что ты делаешь сейчас, это всего лишь связь, чтобы Бог мог иметь чего благословить. Мы ходим верой, мы ходим невидимым. Когда мы ходим невидимым, не тем, что ты видишь, это ошибка людей, это ошибка христиан, это ошибка людей, потому что они ограничивают Бога, потому что когда они начинают ходить тем, что они видят.
Vidi sebia što te mat, este te bia 19 ili 17 let, vidi te bia seli 10 let, što te szczęśliwy w mnie, što te mużą. Vidi sebia zrobimy ditmi, i vidi sebia szczęśliwym. Vidi eta i drżyw i dźwigaj sekretam. Etim nie widimim te żywiesz. Ty должен жить этим, и не то, что у тебя есть пока, а этим, который ты не видишь. Вы понимаете меня? Без видения, без такого видения человек гибнет. Закройте ваши глаза и преклоните вашу голову. Видите себя сейчас. Позвольте Духу Святому, позвольте Богу закладывать видение в вас. Относительно вашей семьи, относительно вашей жизни, относительно служения Богу, относительно призвания Божьего. Видь во имя Иисуса. Господь Дух Святой, я молюсь, открой глаза твоему народу сегодня. Открой глаза каждого человека, чтобы они могли видеть вперед то, что ты имеешь для них. И чтобы твоя полная и совершенная воля избилась в жизни каждого из них. Господь, дай им глаза веры видеть. И когда они начнут осуществлять, что-то делать, положи камни. Я молюсь, чтобы они получили урожай того, что они сеят и видят во имя Иисуса Христа. Сделай чудо, чтобы все содействовало тому, что они получат того, что они надеются. Праведный верой жить будет. Теперь молитесь, попросите у Бога, что то, что ты видишь, что это будет. Господь, я берусь, я держусь за этим, Господь. Я захватываю это сейчас, Господь. Попросите у Бога. Библия говорит, что Он может больше делать, чем вы просите или помышляете. Самая большая ваша фантазия, Он будет делать больше. Он делает больше, чем вы просите. И Он даже сделает больше, чем вы помышляете. Поэтому не бойся помышлять. Не бойся верить в Бога. Просто после того начни что-то делать. Но не смотри на то, что ты делаешь. Смотри на то, что ты еще не видишь. Проси у Него. Он говорит, Он сделает больше, несравненно того, что ты просишь. И помышляешь. Проси и помышляй. Види себе будущее. Види вот то, что перед тобой. И захвати за этим. Я поймал. Я поймал. Вот теперь я начинаю осуществлять. Верь в твою семью будущее. У тебя будет муж верующий, богобоязненный. У тебя будут дети свои. У тебя будет благополучная семья. Если ты это видишь, ты примешь это. И начни осуществлять это. Все будет хорошо во Христе Иисусе, потому что с тобой Бог. Господь, во имя Иисуса я благодарю Тебя, потому что Твое Слово говорит, что без веры угодить Тебе невозможно. Твой народ сейчас призывает Тебе верою, видя невидимое. Они угождают Тебе. Твое Слово также говорит, что Ты воздаешь таким людям. Воздавай каждому силой великой Твоей. И когда они начнут осуществлять по-маленькому того, то, что они видят, они помышляют, сделай несравненно больше, чем они могут помышлять. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал? Аминь. Слава Богу. Давайте помолимся за людей, которые имеют эти проблемы здесь. Их нету здесь. Сидите, не надо стать. Давайте помолимся за них. Господь вообще делает чудо для них. Господь, во имя Иисуса, мы молимся за эти людей, у кого эти проблемы. Мы запрещаем всякие дела дьявола в их жизни. Мы запрещаем всякие давления, всякие угнетения. И мы провозглашаем Твою свободу, Твое спасение, Твое исцеление, Твое освобождение. Во имя Иисуса Христа я разрушаю всякие дела дьявола. Провозглашаю исцеление, освобождение и спасение каждой душе во имя Иисуса. Также, Господь, мы благодарим Тебя за эти финансы, Господь. Мы просим, чтобы Ты использовал их на распространение Твоего царства. Благослови каждого, кто вложит что-нибудь сюда.
Умножь их жизни, умножь их прибытки во имя Иисуса Христа. Аминь. Аллилуйя. Слава Богу. Слава Богу. Аллилуйя. Слава Богу. Утром мы встречались с людьми, которые у нас сейчас мы хотим начинать делать свои телевизионные передачи. У нас аппаратура, мы купили аппаратуру. И я прошу вас, и мы хотим, Господь положил нам сердце, создать редколлегии для телевизионных передач, которые мы будем делать, телевизионный программ. Если вы заинтересованы в этом, если Бог положит это вам на сердце, именно редактивные коллеги, которые будут делать наши передачи телевизионные, то подойдите ко мне, пожалуйста, после служения. Аллилуйя. И теперь мы рады приветствовать всех, кто здесь у нас первый раз. Если вы здесь первый раз в нашей церкви, и мы хотим, чтобы вы приняли Иисуса, потому что это самое главное, что есть в жизни человека. Самое главное, что мы имеем, это Христос Иисус. Поэтому мы предлагаем вам Иисус Христос. Если вы не уверены, что вы имеете Христа, без Христа мы не можем иметь жизнь вечную. А жизнь вечная – это все и все. Это вечность. Поэтому во имя Иисуса, если вы здесь, и вы не знаете Иисуса Христа, и вы не знаете, если вы попадете в рай после вашей жизни здесь на земле, доверьтесь Господу и придите к Нему. Он простит вам ваши грехи. Он освободит вас от всяких проблем. Он сделает вам невероятное чудо. Послушайте. Сейчас я слышал беспокойные сердца и голоса. Тут многие из вас, вы начали думать, собрание уже закончилось, а я не получил исцеление. И Бог слышал это. И Бог хочет, чтобы я служил трем людям сейчас. У вас болят зубы, нижние зубы. Бог хочет служить вам. А также у кого болит ухо, левое ухо. Бог хочет исцелить вас прямо сейчас. А также у кого головокружение. Во имя Иисуса я провозглашаю это исцеление. А также поджелудочное, мозговые болезни. Во имя Иисуса я разрушаю всякие дела дьявола и провозглашаю полное исцеление. С головы до ноги будьте исцелены. Прикоснитесь к себе, даже если я вас не назвал, и Господь говорит, вам дать то, что вы просите. А также голеностоп. Бог делает чудо. Аллилуйя. Дайте аплодисменты Иисусу.